Мы продолжаем наши лекции о Божьем человеке. Сегодня лекция 14, и мы говорим о Божьем человеке, который должен быть кроток. Кротость состоит в готовности простить тем, которые нас оскорбили, и следовательно сохранить ту любовь, которую мы им показываем, прежде чем были оскорблены, а также в готовности без ограничения серьезные Увещание и серьезные наказания. Апостол Павел обращается к общине Калифян 4.21. Жельзом прийти к вам или с любовью и духом кротости. Апостол учит со всяким смирным мудрием и кротостью, и долготерпением, снисходя друг к другу любовью. Вся нам 4.2. Итак, тот, кто не желает сойти с пути освящения, побуждается к кротости посредством Божьего повеления. Итак, облекитесь, как избранные Божьи в кротость, учит Рабишаль Колосянам 3.12. Приспевайте в правде кротости, 1 Тимофея 6.11. С кротостью наставляйте противников, Раби Шауль, пишет Тимофею, 3 Тимофея 2, 24, 25. В кротости принять слово, Яков говорит 1.21. Если упадет человек в какие-то согрешения, вы духовно исправляете такого в духе кротости, учить Раби Шаулю Галатам 6.1. Отзывать всякую, оказывать всякую кротость, Павел пишет Титу 3.2. Быть готовым всякому требующему нас отчета в нашем повании дать ответ с кротостью Раби Шимон, первым посланием 3.15 говорит, Христос призывает нас научиться от Него, ибо Он кроток, Матфея 11.29. Плод же Духа кротость, Павел Галатам 523 говорит. И мы видим, Тора говорит нам, Моисей был именно кратчащим человеком всех на земле. Числа 12 глава, мы третьем стихе об этом читаем. Апостол Яков учит нас, мудрый ли кто или разумный кто из вас, докажи это на самом деле добрым поведением, с мудростью, с мудрой, кодрость, с мудрой кротостью Якова 3.13. Ибо таковые кроткие, они наследуют эту планету Земля, учил наш господин Ешуа Машиаха Матфея, 5 главе, 5 стихе мы об этом читаем. Владимир Даль объясняет слово «кроткий» – это человек тихий, скромный, смиренный, любящий, снисходительный, неспыльчивый, негнев, негневлив, не много терпелив.